господа, мне напиться с утра так хочется облаков, облаков из небес, чтобы вычерпать дочиста всю печаль неземных берегов. Господа, доставайте шинели старинные, снова в бой, вперед по снегам, чтобы кровью испачкать малиновой за Россию. Ваших дам голоса и подарят минуту молчания, проливаясь дождем о небеса. Господа, мне напиться с утра так хочется, пусть горька слез небесных вода. Выпить небо бездонное дочиста, ведь за вас, ведь не грех, господа. Уходят солдаты, офицеры твои, ребята, ребята, опять наше небо горит. Явился заяц и принес с собой молоток. Сначала он разбивает панцири членам семьи, и черепаха смотрит, как они умирают. А потом убивает ее. И вот когда вся небольшая семья уничтожена, заяц садится и съедает их ужин. Все до последнего кусочка. Потому что заяц всегда побеждает.